Собираясь на охоту и рыбалку, мы, конечно, мечтаем о хорошей погоде, красивых выстрелах, невероятных поклевках. С чем нам действительно на Ямале повезло, так это с хорошими людьми. Здравствуйте, с вами программа «С полем». Редкая по красоте, щедрая на таланты земля народа Хан. Известна не только охотниками и рыбаками. Немало здесь художников и писателей, которых знают и за пределами округа. Вместе с Евгением Хартагановым едем вверх по Большой Оби в бывшую деревню Ханты-Питлер. Цель, конечно, охота. Погода сломалась именно в день нашего приезда. Пошел снег, разом потускнели осенние краски, два пустых домика сиротливо пристроились на краю высокого обрыва. Жизнь деревни давно остановилась, но с каждым приездом хозяина она словно вновь оживает. Печка топится, изба живая. Да. Кидаешь, часов 12, свободно держат, как бы. Закрывают, температуру нагоняется, в режим тления ставишь, и все. Ханты-Питлер, место-то называется. Деревня была наша родовая, начиналась здесь. Предки мои начинали жить, охотились, рыбачили. Я Шимановского читал, конец 19 века. Вот он еще описывал, когда он сюда приезжал, что здесь жили только одни Хартагановы были, да? А вот в начале 20-го, уже в 30-х годах, наверное, уже начали переселенцы приезжать сюда. Колхозы создали они здесь, поля картофельные там наверху. Здесь колхоз, там Паравати жили, Мелексими, там тоже колхоз какой-то был. А это уже укрепление, когда пошло, уже всех Питлер собрали. А я в армии поваром работал. Пригодилось. Дома так сильно не готов, бывает по настроению. Жена у меня все там. А на охоту приезжаешь, да, начинаешь там фантазировать, что-нибудь придумывать, что-то там еще. Это пока не совсем охотничья добыча. Это рыбацкая, наверное, скорее всего, свежего щекура фарш. Котлеты, я думаю, свежие. А так, может, рябчика, глухаря, дай бог, стрельнем так. А есть здесь боровая-то диви, да? Боровой, бывает года, что хорошо летает. Бывает, может, сегодня нету, она после снега начнет летать, да? Бывает, до снега летает. Начинала хорошо летать, но позапрошлый год хорошо было. Отец 6 глухарей здесь. У него здесь, как спускаешься по лестнице направо, он там каждое утро стоит. А максимальный вес глухаря какой Вот здесь у меня убивал мужик 8 килограмм. Меня красноселькупские охотники убеждали, что у них 10-килограммовые глухари не редкость. Нифига. У меня был самый большой глухарь 6800. 5, да, так и есть, 5 килограмм, в основном здесь. Было два глухаря, один был обычный, а второй был 6800. И этот, который большой, он просто громадным казался рядом. Дичи пока нет, зато есть рыба и картошка. Люди мы терпеливые, ждать умеем, так что если с местными духами удастся договориться, то и с глухарями как-нибудь поладим. Для хорошего вылета нужен заморозок и штиль. Погода та же. Утро, тем не менее, встречаем на мысе Мачта. Туман нельзя, туман нельзя. Заяц нам не нужен, а вот глухарь – это желанная добыча. За ним мы и приехали. Окунь, окунь.
Выключил, наверное. Я отошел туда, глянул, он идет, где я стоял. Место-то, конечно, здесь красивое. Косачий-то он попозже поедет. Часам 9 наверное, начнет летать. Может, да? Да. Отец рассказывал мне, вот у нас легенда есть такая, да, не легенда, но, не знаю, рассказ там после войны у деда брат, вот он ушел на промысел, на пушнину, вершину Сора, там избушка стояла у них. И вот он там, говорят, встречал снежного человека, вот по-нашему, как он, Куль называется. Встретил его, он подошел к избушке снежный человек к нему, он вышел, и вот по рассказам, кто рассказывает, что он стоит и начал исчезать как бы частями там вначале, как бы в тумане исчезает рука, там туловище, голова появляется вот в таком виде. Он стоял, зашел в избу, взял ружье, стрельнул в него, и он как бы исчез вообще. Да, ну вот такая легенда. Ну, вот, а потом, когда я вот читаю же книги, да, про это, как гуманоиды, или как это называют, или там по телевизору показывают программы, и вот как бы эта история совпадает с теми историями, которые вот рассказывают другие, которые видели очевидцы, его встречали, что тоже так же как бы в тумане, да, вот он появляется, исчезает, вот резко какие-то. Вот я подумал, потом, ну, когда уже постарше это стал, думаю, значит, где-то есть доля правды, наверное. Переговоры с духами успехом не увенчались. Свежий ветер переходит в штормовой, птица попряталась, на обед все та же рыба. На этот раз копченая. Снег пошел. Сейчас только в избушке сидеть, чай пить. Рыбу кушать. Собаки у меня на задних лапах стояли, рыбу просили. Не дождались, 2 рыбины украли. Вкуснотища. Да, погода все хуже и хуже становится. Хоть бы утренний хороший был. Может, утром стихнет резко. Бывает и так. Ночью дует. Или дождь бывает, да, еще вот когда, если дождь вечером пошел, то утром встаешь, дождя нет уже, и хорошо. Погода хорошая. Печка когда воет, завывает аж. А утром во сколько будем? Часов 5, наверное, станем, да? Рано не будем вставать. Чай попьем, постоим. Мне кажется, вот здесь надо постоять. Если пока будет ветер, то далеко не будем ходить. Те года обычно вот прямо сюда садится глухарь. Или на елке, или на крышу сядет. Мы с другом пойдем, например, утром побежим, вот на матч тут бежим. Отец никуда не ходит, отец здесь ходит постоянно. Он далеко не ходит, встанет под гору. Мы приходим, он глухаря убил, кополуху убил, а мы пустые. Мы обычно, когда едем на охоту, вот сейчас на гуся, когда поехали, на первого гуся, у нас там сору, с правой стороны сора, значит, посреди сора, там, на мыс, первый мыс, там называется Нохурюган. Там у нас идол стоял раньше. Он до сих пор стоит, но осталась там одна труха от него. Вот каждый раньше, кто ханты ехали туда, обязательно останавливались, ложили сигареты там, ставили там несколько граммов водки наливали, выпивали. Это обязательно, ну как бы святое место, как бы. Оленеводы останавливались обязательно. И была такая легенда опять. Оленевод ехал, значит, мимо этого идола, ничего не поставил, проехал мимо, этот идол его догнал,
избил хорошо. Ну, было на самом деле, вот он нашли этого оленевода, значит, замерзшим там, неподалеку от этого идола. А здесь деревянная фигура для чего? А это как бы больше отец, вот, когда он делал эти фигуры, вот эту идола ставил, как бы, память о тех, кто вот жил на этой земле, как бы, вот, ну, возрождение, может, деревни, как бы, вот, что идол это как бы, вот он стоит, смотрит, как бы, и не на ссор не смотрит, и не на опись смотрит, как бы, вот смотрит вдаль. Я уйду по лесу, можно даже дичь не добыть, но какой-то вот интерес просто идти, бродить, ходить по тропам, по дороге идти. Вот идешь и знаешь, что по этой тропе когда-то шел мой дед, которого я его сильно любил, этого деда, застал я ее еще. Правда, вместе мы не охотились, не удалось там, чтобы вместе на охоту сходить. Но... Охота пока не складывается, зато духи, кажется, нас услышали. Есть на севере замечательная рыба под названием нельма. Есть безотказная блесна кастмастер, на которую нельма ловится. Но так как в последние годы ловить нельму нельзя, мы будем ловить щуку.